Я всегда был человеком доверчивым, но не наивным. Доверие для меня долго зреет, словно редкое вино, которое не пробуешь наспех в магазине, а хранишь на случай особого вечера. В моей жизни такой вечер наступил, когда я встретил ее. Лиза была не просто красивой, она была для меня всем – дыханием, тенью, голосом совести и единственным праздником в череде однообразных будней. Наша история началась просто и буднично. Кофе, случайная встреча взгляда, улыбка, что-то вроде признания уже в первые минуты знакомства. Я ощутил в ней что-то похожее на дом, и, странным образом, ничто не настораживало, не было тревожных звоночков. Мы быстро привыкли друг к другу, словно давно знакомы. Наши разговоры текли легко, без усилий, смех заполнял квартиру так, будто не было в мире ни одной тени. Я любил наблюдать, как она косится на меня, когда читает вслух, как щурится, если она чем-то недовольна. Мне нравилось даже то, что она могла замолчать на полдня. Ее молчание было уютным. Я думал, что счастлив. Наверное, так и было. Или мне казалось. Первые тревоги начались почти незаметно. Я вдруг понял, что наше «мы» стало чуть реже появляться в ее речи. Иногда, услышав мой голос у телефона, она прятала улыбку, будто что-то не договаривала. Я списывал это на усталость, на заботы, на глупые подозрения. Мы всегда смеялись, что только идиоты ищут подвох в счастье. Наверное, я был прав, только идиоты, но теперь я стал одним из них. Сейчас, вспоминая тот день, когда все рухнуло, я будто наблюдаю за собой со стороны. Я возвращался домой с работы в предвкушении тихого вечера. У меня в пакете был ее любимый кекс, и я хотел сделать маленький сюрприз. Когда я открыл дверь, в квартире пахло чужими духами. Сначала не поверил, подумал, показалось. Даже коврик в прихожей был чуть сдвинут, как будто его топтало двое. Меня быстро проглотил страх, а потом включился автоматизм. Только сейчас понимаю, как отчаянно я цеплялся за иллюзию. В спальне Лиза стояла спиной ко мне. На кровати валялась чья-то мужская рубашка, определенно не моя. Сердце дернулось, и тут же оборвалось. Она не спешила что-либо объяснять. Просто развернулась, посмотрела на меня. В ее взгляде не было ни испуга, ни вины. И вот тут я впервые за годы понял, любовь умеет исчезать молча. Мне хотелось кричать, ругаться, разбить все вокруг. Но вместо этого я начал просто задавать вопросы. Зачем? Почему? Когда? Она сказала спокойно, мы просто устали друг от друга. Не будь наивен, ты ведь все замечал. И я действительно все заметил, но слишком поздно. Я не был готов к правде. Настоящее предательство всегда неожиданное. Оно настигает внезапно, даже если ты заранее расставил все ловушки для собственной интуиции. Лиза ушла в ту ночь, захлопнув за собой дверь. Я остался один, окруженный вещами, которые были теплыми только потому, что когда-то принадлежали ей. Я не спал всю ночь, слушая тишину, которая гудела в ушах. Утром, в отчаянии, я набрал ее номер, надеясь на объяснение, глупо, униженно. Она не взяла трубку. Тогда я ушел на улицу и бродил среди чужих людей, жадно ловя каждое слово, чтобы не слышать собственных мыслей. Неделя прошла как в тумане. В каждом предмете ее запах, в каждом звуке эхом откликалась память. Я перебирал наши сообщения, фотографии, письма. И все время возвращался к одному вопросу. Как я не заметил страшного, когда оно стояло передо мной во весь рост? Я занимался самокопанием, упрекал себя, попытался вычеркнуть ее из сердца, но любви не прикажешь. Она продолжает жить внутри, даже когда все кончено. Как-то вечером мне позвонил общий друг. Голос его был осторожен, будто он боялся разбудить моего внутреннего врага. «Ты знал об этом?» — спросил он после долгого молчания. Я не ответил. Он сказал, она встречается с ним давно. Мы не знали, как тебе сказать. Я почувствовал, как ноги у меня подкашиваются. Позор в том, что окружающие видели мое крушение раньше меня. Это чувство съедает не только предательство близкого,
но и невидимая опека друзей, которые держали тебя в неведении из жалости. Месяцы шли. Я учился жить без нее, по-новому заваривать кофе, не расставлять на стол любимую чашку. Я впервые понял, как много от меня осталось у нее и как мало вернулось обратно. Пытался открыто злиться, но больше выходило тихо грустить и подолгу смотреть в пустоту. Люди советовали бросить все, заняться спортом, завести новые знакомства. Я пробовал и чувствовал себя только нелепее. Это был не романтичный разрыв с жалостливым шлейфом, а обвал всего, на чем стояла моя жизнь. Я пытался списывать произошедшее на удачную случайность. Мол, если судьба избавила меня от лукавого человека, значит, так было нужно. Но сердце думало иначе. Оно возвращалось к моментам близости, ища хоть какое-то объяснение случившемуся. Иногда ночью мне снилось, как Лиза возвращается другой, чужой, но все равно навеки для меня самой близкой. Я просыпался с тяжестью на груди, как будто не хватало воздуха. Настоящее предательство всегда приходит тихо. Оно не кричит, не требует сцен и драк. Просто однажды ты понимаешь, человек, которому верил больше всего, теперь твой враг. Или, что страшнее, никто. Все, что было важным, становится ничем. Мой потаенный страх, что теперь я больше не смогу никому доверять. Я как бы раздваиваюсь, часть меня злится, часть скучает, но всецело живу только в прошлом. Через полгода я встретил Лизу на улице. Она шла с ним, свободно, открыто, не таясь. Я был не готов. В тот миг во мне не осталось злости, только пустота. Она посмотрела на меня, будто мы никогда не встречались до этого дня. Я вспомнил, как когда-то думал, она самый родной человек на свете. А теперь она прошла мимо. В этой тишине я услышал стон разбитого сердца, свой собственный. Казалось бы, со временем боль притупляется, но настоящая рана не затягивается рубцом. Я научился улыбаться, шутить, держаться на публике, но внутри рана, которая не отпускает. Иногда я ловлю себя на мысли, может, я стал другим, сильнее. А может, я так до конца и не оправился. В такие моменты меня накрывает лавина воспоминаний. Наша песня, ее смех, взгляд через плечо, о котором теперь вспоминать больно. Жизнь продолжалась. Я сменил работу, переехал в другую квартиру, завел собаку. Сейчас я смотрю на раннего себя, поглощенного болью. Меня жалко, но и немного стыдно. Я понимаю, что предательство не делает нас монстрами. Оно всего лишь заставляет, наконец, увидеть правду. Иногда люди уходят от нас потому, что им тесно в нашем мире. А мы цепляемся за призраки того, чего никогда не было. Я начал возвращать себе жизнь по крупицам. Научился снова радоваться простым вещам, прогулкам на рассвете, хлопьям с молоком, новым книгам. С каждым днем становилось чуть легче. Я научился прощать, не Лизу, нет, а себя. За то, что был слеп, что искал справедливости там, где было нужно смирение. Мои друзья по-прежнему спрашивают, забыл ли ты? Я улыбаюсь и говорю, время лечит. Но я знаю, любая трещина, оставленная предательством, остается с тобой навсегда. Просто учишься не смотреть на нее каждое утро. Я больше не храню фотографии и письма. Я не упрекаю себя и не ищу оправданий тому, что случилось. Прощение — это, наверное, единственный выход. Я простил Лизу еще до того, как смог ее забыть. Потому что понял, человек предал меня не потому, что я был плох, а потому что сам хотел быть счастлив. Я бы, возможно, сделал так же, окажись на ее месте. Так заканчивается мой рассказ, и начинается новая глава моей жизни. Может, впереди будет еще любовь. А может, только тишина, которую теперь больше не боюсь. Я не жду, что снова смогу так доверять, но и не строю стен. Я просто живу. А иногда, в редкие вечера, позволяю себе вспомнить, как бесшумно, но неотвратимо разбивается сердце.